Vai estar. <laughs> Производник, пожалуйста. Производник, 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 производник. Здравствуйте! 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 Здравствуйте!

для того, чтобы в дальнейшем думать о том, как его продолжать строить, не продолжать, если продолжать, то вот, какими темпами и так далее. Вопрос очень серьезный, денег требует немало. Но учитывая, что сюда и уложено уже много денег, то, конечно, надо окончательно определиться и в этом году поставить на этом точку. Правильно? Зарплату выплачивают вам, ну, нет, у, вас, у, вас, у, вас, у вас хора нет сейчас. Нет, нет. Это так все. Да. Хорошо, ну тогда с масс нет хорошие у вас. Хорошие дни. Как ну, ну и с тем, что в дальнейшем мы, наверное, все-таки э, откроем новое помещение, новое здание. Вот. Ну а сегодня у вас тоже как бы маленький праздник, да? два кабинета хороших открываем. Один здесь, другой. Там. Этот кабинет, как вы считаете, нужный? Конечно, Вот я у себя в этом районе, когда был главой администрации этого района, когда не было администрации, первое, раздел, сделал, поставил очень поликлинике когда не сели. экспериментально. Я вам скажу, очередь была просто невероятная. Мы за пропускали где-то до 10 тысяч человек. И там у нас студенческие общежития, ну, а молодежи как, бы, как бы, но очень сильно себя оправдал. Очень. Мы ставили его в качестве эксперимента, пробуем, пойдет, не пойдет. Вот потом рядом поставили еще и УЗИ. УЗИ, да. Для того, чтобы это все в комплексе делать. И угу. взяли порядки эксперимента, тихонько оставили на все это. Вот поэтому ну, у вас все сразу. Взяли без экспериментов и поставили на всегда. Может, какие вопросы Спасибо есть вам. ко мне? Тогда не очень, не очень Пришел, приятно, не что не вам понравилось. понравилось. А девчата могли спросить, а вы женат? Я мог ответить, что в моем возрасте такие вопросы не задают. Уже поздно. И с открытием, и

Магис на сумму 620 тысяч гривен. От Михаила Марковича Доркина. Спасибо Да, Спасибо. пожалуйста. Замечательный подарок Где делать свои? Давайте. Мы больше подарок. Ну давайте, становимся туда. Вот так. Раз. Раз. Здравствуйте, уважаемые. Здравствуйте. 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 Это коллектив нашего мамографического кабинета. кабинета. Доктор молодой, специально подготовленный на курсах именно по мамографии. Mm -hmm. Его медицинская сестра. Ну и ну давайте, рассказывайте, а что за чудо аппарат. Это цифровой маммографический комплекс малодозовой для проведения скрининга и либо обследования пат выявленной патологии в молочных железах женщин. Вот 45 лет как Демонстрировать будем? выберите. Хорошо, скажите, вот Сделали вы снимки, сделали анализы, допустим, да? Что дальше? Сколько человек ждет результат? Человек ждет результат буквально на следующий день, то есть результат уже готов. Mm -hmm. Информация обрабатывается быстро, информация в цифровом виде, то есть отрабатывается сразу выдается. Можем говорить как на бумажном носителе, так и на цифровом. А на насколько, нет, сколько, нет. допустим, человеку уже будет все ясно и понятно, и вам, допустим, что с ним? Будет? болен, не болен, есть предраковое, раковое состояние. Аппарат предназначен для выявления ранних форм рака, поэтому для, для скрининга населения, то есть для обработки большого количества пациентов. И, собственно, является первым звеном в выявлении патологии у женщин. То есть это первый рубеж, после которого мы направляем на более детальные исследования, на функции, на специализированные центры, более высокостоящие. Вот это наша задача с Хорошо. Все понятно, так. поздравляю вас, пожалуйста, скромный подарок от губернатора Харьковской области, добавок к вашему аппарату. Ну, вы с ним тут разберетесь в кабинете, с Подарок, момент, очень будет вам полезен в жизни. Поэтому удачи вам в работе. И я очень хочу, чтобы этот аппарат действительно ну, очень серьезно помог людям, особенно с таким тяжелым недугом, как рак, потому как это, ну, вы знаете, что это проблема с ранним выявлением, особенно ранней стадии, и э, с лечением и так далее. Но я уже говорил на встрече, что для нас мы просто, честно говоря, будет очень... Рады и счастливы, когда у нас в районе мы где-то, ну, мне докладывали в случае, что благодаря нашему монографу, мы где-то 589 человек обнаружили. Вырыли, да, да вывели на раннюю стадию рака и, в общем-то, спасти, практически спасти ее в жизни. Именно из-за этого вот, использовал такой аппарат. Поэтому это очень и очень серьезное дело. Это настолько приятно слышать было, и оно как-то аж, ну трогательно так, потому что до этого, конечно, люди не имели такой возможности, не имели. Особенно молодежь. И, конечно, можно проводить всяческие работы, какую вы чтобы люди проходили профилактические осмотры. Уважаемый Валентин Григорьевич, разрешите мне преподнести небольшой подарок от имени благодарных женщин Дергачевщины. Выразить огромную благодарность администрации областной за то, что вы э, помогли приобрести для нашего района такой великолепный маммографический аппарат. Я думаю, что все собравшиеся со мной согласятся, что, наверное, большее проявление заботы о здоровье наших женщин трудно и представить. И в связи с этим я хочу подарить э, украинские рушны, которые специально для вас. Вышиты своими руками одной из наших сотрудниц. На счастье, на долю. Спасибо. Да. Спасибо огромное Это за внимание спасибо. к нашему району, за любовь к нашим женщинам и вам лично. Спасибо большое спасибо. за отношение. Вот именно к нашему району, к нашим людям. Мы спасибо, Леонид. Оно такое было. Спасибо. Такое я знаю. Постоянно. Большое. Спасибо, спасибо. Спасибо. Большое. спасибо. Спасибо. А я ваш. Спасибо. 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 Идем.

это благодаря тому, что у вас такой заманитый. Да нет, это потому да. что мы всех, все едины, всем нам долби, долби, давайте, деньги, давайте. Спасибо огромное. Это у нас да люди есть. такие, и наш куратор района первый заместитель губернатора, он делает Особое внимание нам уделяет, и мы стараемся. Смотрите, везде чисто, красиво, да, ухожено, какой красивый персонал. И, и атмосфера ну, хорошая, лица а Это да. много стоит, Это у нас по-другому нельзя. Поэтому мы перед тем, как перерезать ленточку, вручим сертификат Герачевской районной больницы на отримание диагностичного комплекса Медин на три рабочих месяца на сумму 2 миллиона 99 тысяч гривен. Вручаем. Пожалуйста, пользуйтесь на да, да, благо наших жителей Дегачевского района. Дай бог, чтобы они, конечно, меньше болели. Вот. Но ну, аппарат, я думаю, будет очень вам полезен и нужен. Поэтому что, открываем, да? Так, Мы идем открываем. А же запереживался держать и ножницы Когда же они уже наконец-то освободят меня от этой миссии. А немножко приподнять. Вот так вот. Ак, отлично. Замечательно. Отлично. Прекрасно. Так. Серьезный объект. Здравствуйте, уважаемый Ревенова. Вот он. Ну рассказывайте, что это за аппарат? Как это одна вот эта штука может заменять три? Когда-то здесь стоял на весь на всю процедуру большой аппарат, который состоял из трех частей. А этот аппарат э, собран в одно целое, которое может заменять все эти три части. Он может выполнять все, что мог выполнять стандартный фирмен аппарат на первых рабочих местах, э, вплоть до линейной томографии и все исследования, которые. Но показать можем. Не Не надо. Не не Можно, допустим, его подвинуть, Ну хотя бы так, я за это. То есть вот как динамики. Приходит человек. Что он должен сделать? Для того чтобы, допустим, если те снимки, которые выполняются в горизонтальном положении, переводится аппарат в горизонтальное положение. Пациент укладывается а на стол, вот и здесь, да, на оригинальный стол, выполняется исследование, которое нужно выполнять в горизонтальном положении. Если нужно э, выполнить исследование в вертикальном положении, то аппарат точно так же переводится в вертикальное положение. И выполняется абсолютно исследование, по а которое да, для вертикального. Плюс функции линейного табура. Обязательно. Да. Еще линейный таблок. Выполняется функция полностью. О, да хорошо. А скорость работы и, допустим, скорость а обслуживания скорость пациента гораздо превышает, нежели старый но... аппарат Потому как можно, не переводя эти старые рентгенаппараты положения положение рабочее, одним аппаратом ускорить гораздо больше способность к Ну, очень а нужный где... комплекс. У нас, извините, что перебил да. немножко. У нас стационарий был в 60-х годах, старый рентгенкомплекс, который практически не работал. И дело доходило до того, что при сложных исследованиях мы возили больного из стационара в поликлинику на скорой помощи. В, Скоро в разных это. случаях трассовая больница, конечно, это очень тяжело было. Поэтому комплекс крайне необходим. И огромное спасибо за такое переоснащение именно стационара. Уровень вторичного оказания помощи. А получалось, что в первичку Нет, в... ну, насколько я знаю, рентгенаппараты, те, которые стояли раньше, они... Ну... Очень устарели, во-первых, во-вторых, ремонтное оборудование нужно было доставать, насколько я знаю, из России, да, да, из да, да. Санкт-Петербурга даже лампы особо. Они да, были да. очень такие непростые. Я знаю, что у нас тогда стоял, который мы меняли на аппарат. Конечно, если остановился, все, нам позарело, один аппарат не работает. И весь в районе, конечно, весь район должен был искать другие места, куда пойти до тем более если такая

Дарю вам маленький подарок, скромный также персонально от губернатора, для спасибо. того, чтобы вы помнили о том, что сегодня такой замечательный день. И я думаю, что он вам пригодится в вашем кабинете. Спасибо да, вам за подарок. Спасибо вам большое. Валерий Владимир Валентинович, мы связываем с вами все свои надежды. Это макет нашей поликлиники, который вы, наверное, изучили да лучше нас. Да. Это на сегодня ее состояние. Да. И вы могу сказать, что а только от Валентина Георгиевича зависит. И в сроки переезда, и сам переезд. Это, Это правда. А, теперь, теперь уже это правда. Ой, это... спасибо. Спасибо. Это... Спасибо. Ну, я со своей стороны присутствии всех вас, обещаю и вам, медицинскому персоналу, и Владимиру Михайловичу главе администрации обещаю, что мы будем вместе добиваться того, чтобы поликлинику в этом году постараться сдать. В крайнем случае, большинство всех тех необходимых работ мы выполним. А уже дальше будем смотреть. Но мы ее закончим, потому что ну, для такого замечательного коллектива с такими очаровательными улыбками, с такими женщинами, ну как можно не сдать? Если уже есть основания для того, чтобы все это как бы закрепить в сдаче этого объекта, я думаю, это будет очень правильно праздник. Спасибо, спасибо. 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 Что, это же, это же да, еще мы мы, подойдем. можно, конечно. заходить. Пойдем, пойдем. -а -а -а. еще подойдем. Я, с я поняла. Я